Відповідно до міжнародних документів з прав людини, Конституція України гарантує свободу слова, право на життя, освіту та працю. Здавалося, не існує перешкод для реалізації цих прав у повсякденному житті. Реалізовуючи елементарні потреби, ми часто лишаємося незадоволеними станом доріг та тротуарів, сервісу та якості послуг. Проте понад 5,5% громадян України, що мають статус інваліда, знають, що навіть прості речі, які забезпечують нам елементарні потреби та нормальне існування, часто є недоступними. І, хоча ратифікована Україною Конвенція прав інвалідів базується на принципі доступності, про кількість перешкод та бар'єрів знають лише люди з інвалідністю та держава, яка взяла на себе відповідальність за недискримінацію, рівність можливостей. Та повагу и эффективность залучення и включення людей з инвалидностью у суспільство. Я думаю, не столько передвижений по городу, сколько вот посещение, скажем, каких-то общественных мест. Вот если внимательно посмотреть существующие пандусы, которые вынуждены делать коммерческие структуры наверное есть требование какое-то или архитектуры или чего-то еще вот они э, так зачастую под таким уклоном что э, хочется того кто это сделал посадить э, в коляску и попробовал чтобы он попробовал съехать по этому пандусу или заехал ну я думаю что придется напрягаться им. Все, все, не, все не очень просто. Придется. Во-первых, водители не всегда внимательно, Вот люди, люди спускаются. Сегодня мы идем, нам зеленый свет, а он на нас едет. Я слышала сама постановление, даже городского головы, что у каждого магазина, у каждого офиса должен быть какой-то въезд. Вот, например, Алос. Вот, вы видите этот въезд? Нет. Вот я здесь часто прохожу мимо и часто слышу, как инвалиды просто просят, допустим, кого-то. Да? Вот, не могли бы вы, допустим, помочь нам пополнить счет? Вы когда-нибудь пробовали так, как они? Что? Нет? Ну тогда в чем вопрос-то? Конечно, а трудно? трудно. Город практически не приспособлен. Ну, что-то, наверное, на уровне государства должно быть. Но вот, чтобы знать, как помочь, нужно знать проблемы. Понимаете, вот, наверное, отсюда надо отталкиваться. А вот, ну, здоровый человек даже не задумывается я думаю, в повседневной жизни о проблемах. Ну, городской голова, конечно. Служба, которая... Специальная служба, которая в этом понимает и которая действительно хочет людям помочь. Но мне кажется, инвалидам нужно всем как-то собраться и навестить, допустим, какую-то определенную организацию. Мне кажется, что это только волонтерское будет движение. Я считаю, горе с полком, ведь им же дано власть, на них же отпускаются деньги. Вот они должны помогать, они должны. Не будет же человек из Киева что-то знать. Горе с полком знает, где надо поставить переход, где надо что. Только государство то есть, как бы, ну, люди, вот мы с вами, проходящие, никак ничем не поможет. Я, ты, он, каждый, начиная от ребенка и заканчивая бабушкой, чиновником, студентом и так далее, и так далее. Я подчеркиваю, если каждый из нас хотя бы задумается, для меня это будет первый большой шаг к решению этих проблем. То есть нельзя говорить о власти только лишь, когда каждый из нас не понимает нужность этого, и власть не может нам помочь решить этот вопрос.